Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Татьяна Веретинская. Сонная подушка. Терапевтическая сказка. Не за синими горами, не за зелеными лесами, не в стародавние времена, а в большом современном городе жили-были брат и сестра. Лада 6 лет и Демьян 7. Брат был на целый год старше. Он знал, что этой осенью уже пойдет в школу, и поэтому на сестренку смотрел несколько свысока. Ладушка же целыми днями играла со своими куклами, расчесывала им волосы, меняла наряды, катала в колясочке, кормила, не взаправду, а понарошку. Еще девочка очень любила комнатные цветы. Она поливала их, рыхлила землю в горшочках, протирала листики влажной тряпочкой, и цветы отзывались на ее заботу буйным ростом и щедрым цветением. Демьян подсмеивался над ней. Сам-то он всегда был занят настоящим мужским делом. Строил военную технику. В ход шли разноцветные детали лего, и пластилин, и всякие баночки, коробочки. А то брал альбом и рисовал батальные сцены. Папа рассказал ему, что если художник изображает битву, то это батальная сцена, а сам художник называется баталистом. На всех рисунках Демьяна шли ожесточенные сражения. Танки палили из пушек, и из их стволов вылетали черные клубы дыма. Самолеты с красными звездами сбрасывали бомбы на вражеские армии. Шеренги солдат бежали на штурм бастионов противника. Он владел целым арсеналом всевозможного оружия. Тут были и ружья, и пистолеты, автоматы и сабли, чего только не было. Даже имелся световой меч. Однажды, в выходной день, родители уехали на рынок за продуктами. Демьян сразу же вытащил из-под кровати коробку с солдатиками. Принялся расставлять их прямо посреди комнаты. «Демьяша, заправь сначала свою постель», — сказала Лада брату. «Смотри, я уже заправила». «Не указывай мне, я старший», — заявил Демьян. «Командуй своими куклами». Лада в это время расправляла подушку. Ей показались обидными слова брата, и она швырнула в него подушкой. Демьяша принял бой и в ответ нанес удар своей подушкой. Лада вернула снаряд обратно, и пошло. По комнате полетели мишки, зайки и котики, даже крокодил со слоном. Когда вернулись родители, Лада и Демьян сидели по углам и дружно шмыгали носами. Дети поссорились, и перемирия не предвиделось. Демьян, швырнув игрушку, поломал веточку бальзамина с нежно-розовыми цветочками. Горю девочки не было предела. Папа заставил сына извиниться за нанесенный ущерб сельскому хозяйству противника и обещал дочке купить новый цветок. Дети помирились, а получив гостинцы, почти забыли про ссору. Настал вечер. Солнышко ушло спать, а вышедшая из-за облаков луна, погрозив лучиком, велела малышам ложиться спать. Мама зашла пожелать детям спокойной ночи, поправила одеяльце и поцеловала каждого. Ночь пришла, темноту привела. Задремал петушок, запел сверчок. Вышла маменька, закрыла ставеньки. Засыпайте, мои детки, баю-бай. Дети наизусть знали эту мамину потешку и вслух за ней повторяли: «Спокойной ночи, мамочка! Спокойной ночи, мои родные!
сказала мама, погасила свет и вышла. Ладушка вспомнила про свой раненый цветок. «Ему, наверное, больно», — вслух сказала она. «Кому?» — спросил брат. «Бальзаминчику. Может, у него кровь течет из раны, то есть сок. Это же у них как кровь». «Вот еще придумала, он же не живой». «Как это не живой?» — возмутилась Ладушка. «Цветы растут, значит, живые. Иногда умирают даже. Это пластиковые не живут и не умирают, а только пылятся». «Я же не нарочно, я же не хотел», — прошептал Демьяша. «Ладно, я ведь первая в тебя подушку бросила. Давай спать». Брат и сестра улеглись поудобнее, и совсем скоро лунный лучик, посланный царицей ночью проверить, спят ли дети, услышал лишь тихое сопение вздернутых носиков. Через некоторое время Демьян открыл глаза и ахнул. Всюду, куда ни глянь, цвели цветы. Они сразу же, как по команде, повернули к мальчику свои личики. Одни весело закивали ему, как старому знакомому. Другие кокетливо моргали ресничками, а один большой цветок показал красный язык. Чуть поодаль виднелись ровненькие грядки, на которых трудились куклы и его сестренки. «На этой клумбе мы посеем семена любви», — сказала кукла Линда, и рассыпала в подготовленную бороздку семена в виде маленьких красных сердечек. Маленькие феи с прозрачными крылышками помогали куклам. «А на этой высадим рассаду нежности», — говорила кукла Анна и подавала феям светло-зеленые хрупкие росточки. Те быстро сажали рассаду в землю, и ростки, мгновенно укоренившись, начинали тянуться к солнышку, стараясь хоть листочком прикоснуться к рукам кукол. «Смотрите, смотрите, и семена дружбы, что мы сеяли вчера, уже взошли!» — воскликнула кукла Маша и захлопала в ладошки. Нежные растеница, крепко обхватив друг друга веточками, качались под пение скворца, сидящего на ветке цветущей яблони. Тут Демьяша увидел подружку Лады, Машу. Она плела венок из разноцветных полевых цветов. Он получился очень длинный. «Это ж на какую голову такое веночище?» – подумал мальчик. Но в это время к Маше подлетели разные птички. Мальчик узнал только синичек, ласточек и голубей. Они подхватили венок, вернее, не венок. Маша еще не соединила его концы в кольцо. И повесили его в небе. Да-да, повесили его в небе. Только он превратился в прекрасную семицветную радугу, Демьян подошел к ней, как к мостику, и стал подниматься вверх. Шел, выше и выше, но вот споткнулся и стал падать. Он так испугался, что проснулся. Сел на кроватке и задумался. Что за сон ему такой приснился? Чудеса? Ничего подобного ему никогда не снилось. Тут он посмотрел на спящую сестренку. Она улыбалась во сне и кивала головой. И была такая счастливая, что он тут же взял пластиковый меч и бросил на пол. Ладушка от грохота сразу же проснулась. Потянулась, но улыбаться не перестала. «Ой, какой мне сон интересный приснился! Вот послушай!» И стала Лада рассказывать свой сон. Она сразу оказалась на большой поляне. Вся земля здесь была изрыта ямками и какими-то канавками. Вся трава обгоревшая, а деревья в саду почти все или обломанные, или вырваны с корнем. Земля в саду усыпана упавшими яблоками. Она их запах почувствовала издалека. «Да что же это такое? Наверное, здесь прошел страшный ураган.
тут из леса вышел их папа. У него была забинтована голова, и он хромал. Ладушка подбежала к отцу. «Папа! Папочка, что с тобой? Тебя ударила молнией? Ты попал в грозу?» «Нет, дочка, это не стихия. Это еще хуже. Была война. Снарядами уничтожен весь урожай в саду». Отец опустился на землю и обхватил голову руками. Вначале Лада тоже растерялась. Она присела на корточки рядом с ним и погладила по руке. «Мы что-нибудь придумаем. Обязательно придумаем!» Потом она вскочила и побежала в сад. Через некоторое время вернулась и сказала: «Так, нам нужна лопата». «Что ты задумала, дочка?» – удивился отец. «Посмотри, папа, какие отличные, уже готовые ямки для посадки деревьев». «Это не ямки, дочка, а воронки от вражеских снарядов. Мы посадим в них молодые яблоньки, и у нас снова будет сад», – сказала Лада, будто и не слышала слов отца. «А в эти канавки мы посадим деревья. Это будут лесополосы. Они станут защищать молодой сад от холодных и жарких ветров». «Это не канавки, дочка», – снова заметил отец. «Это окопы, в которых солдаты защищались от вражеского смертоносного огня». «Давай приниматься за работу», – сказала Лада. Она не хотела слушать о кровопролитной войне, о взрывах тысяч бомб, о миллионах свинцовых пуль, разящих спелые яблоки и человеческие сердца. Отец кивнул головой. «Да, доченька, мы посадим новый сад». И пошли они к израненному старому саду. Там было много молодой поросли. От корней старых деревьев тянулись к свету тоненькие побеги яблонек. Не успела Лада обернуться, как у отца в руках оказалась хорошая крепкая лопата. И вот он уже выкапывает молодые саженцы. «Складывай их сюда», — сказал он. «Потом мы найдем, на чем их перевести на поле». «Смотри, папа!» — закричала Ладушка. «Вон какая-то тележка!» «Так это же лего! Наш Демьяша из таких деталей сооружает военную технику. А мы возьмем и применим ее в мирных целях». Лада запрыгнула в тележку, и отец покатил ее. Вдвоем они быстро погрузили саженцы и перевезли на бывшее поле боя. В каждую воронку посадили по яблоньке. Деревца сразу ожили и тихонько зашелестели листиками. Тогда Ладушка полезла в кармашек и достала гладенькие коричневые зернышки. Она вспомнила, как, гуляя в сквере с братом, они насобирали много длинных коричневых стручков акации. Теперь она решила посадить их в бывших окопах, чтобы акации своими густыми кронами защищали молодой сад от ветров, а колючками отпугивали вредителей. Она бросала по одному зернышку через каждые 5 шагов, а отец лопатой разравнивал землю. Лишь только Лада бросила в землю последнее зернышко, как припустил теплый дождик. И, о чудо! На яблоньках тут же показались розовые цветочные почки. Они стали раскрываться одна за другой. И вот уже все деревца предстали во всей своей красе. Там, где Ладушка бросала зернышки, зашевелилась земля, и к свету устремились молодые стебельки акации. Они росли прямо на глазах. Веточка, другая, третья. Вот на них появились овальные листочки, потом тоненькие кисти. Они набирались соков и покрылись душистыми цветами. Дождик кончился, и уже пчелы принялись за свою работу. В воздухе разлился сладкий медовый аромат. Лада с отцом наблюдали это чудо, когда им под ноги скатилось большое краснобокое яблоко. Оно будто просило: «Съешь меня!» Обернувшись, отец с дочкой увидели, что ветки в саду от тяжести плодов гнутся до самой земли. «Вот это да! Замечательный сад ты вырастила, дочка!» — сказал отец.
а она кивала головой и улыбалась. Вот такой странный сон приснился девочке Ладушке. И тогда мальчик сказал: «Я знаю, что произошло. Мы с тобой перепутали подушки. Ты попала в мой сон, а я в твой». «Давай меняться обратно», — предложила Ладушка. «Нет, я все же хочу еще раз попробовать забраться на радугу и съехать с нее. Вот будет весело. А мне нужно собрать урожай яблок и раздать всем детям». В детскую заглянула мама и сказала: «Демьяша, Ладушка, умываться». «А чем это у нас так вкусно пахнет?» — спросили дети. «Я испекла яблочный пирог». Брат и сестра переглянулись и, повесив на шею полотенчики, побежали умываться. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.